Михаил, как ваши ощущения? Чихать хочется? В носике свербит? Где носик у Миши? Мишуля? О, хорошо, как стал снимать. Мишуля? Свербит носики? А вот оно пошло. А вот. Да. И вот оно. Будь здоров. Ой, будь здоров. Да, будь здоров. На, скорее платочек. Ой. Да, будь здоров. Да, будь здоров. Да, мой хороший. Ой. Да, будь здоров. Вся. Заварила я кашу. Сынок. Будь здоров. Давай вытрем слезки. Вытрем давай слезки. Да будь здоров. Мишуль. Мишуль. Все, сынок? Пока скажи. Помаши пока. Миша, пока скажи.